Запрещать себе сладкое головой — это как пытаться силой мысли остановить кашель, когда тебя душит. В реальности-то не будет никаких сиюминутных последствий за то, что я ем сладкое, да? Если бы у меня на холодильнике стоял этот электрический разряд какой-то, да, я думаю, было бы проще. Вот. А воля, она очень ограничена, и, конечно, мы по большей степени подвержены своим импульсам. Вот. И всегда эта часть, ее не вырезать, да, и она всегда будет. Поэтому, зная свои импульсы, можно с этим что-то делать, да, вот как-то направлять на что-то интересное.